Обаяние у тебя истерическое. Скушай, доченька, яйцо диетическое. Хочу сегодня сварить идеальное яйцо пашот в чайнике. Кипятим воду. Добавляем соль. Яблочный уксус. Ждем, пока водичка закипит. Пока можно подготовить яйцо. Яйцо у меня из холодильника. Прям холодное-холодное. Говорят, что лучше подождать, но терпения нету. Хочется прямо сейчас попробовать. Переливаем яйцо в ситечко для чая. Закрываем. Одной рукой можно справиться. Не очень удобно, но возможно. Меняем крышки. И время пошло. 2-3 минуты варится яйцо. В зависимости от размера. Начнем с 2 минут. 2 минуты прошло. Еще раз красоту покажу. Так, вот там кипит водичка. В ней варится яичко. Вообще, кто пробовал, тот знает, что сварить яйцо пашот не так просто. Оно растекается. Посмотрим, что получилось у нас. Вот такое вот получилось яичко. Сольем лишнюю воду. Хоп. Ну, не знаю, как насчет идеальности, но все получилось. Из-за того, что яйцо варилось с уксусом яблочным, дно у чайника после мытья просто идеальное. Прекрасно. Я довольна. Выбирай любого, все, оплачу. У меня чайник Китфорд, я его обожаю. Изначально я покупала его, потому что у него 4 градации по температуре. Мы пьем чай, зеленый часто, и стараемся заваривать его на температуре 70-80 градусов. Ну и плюс, конечно, то, что стеклянная колба у него, корпус, это тоже большой плюс, потому что он не пахнет. Еще у него в комплекте шло вот такое вот ситечко. Очень удобно заваривать чай, когда приходят гости. То есть получается 1,2 литра. Ну, мы даже больше завариваем, 1,7 литров. Очень удобно, когда нужен большой объем чая. Просто меняются крышки. И ситечко на поршне ходит вверх-вниз. То есть, когда заварился, можно поднять. Еще хотела сказать, что чайник очень прочный. Он у нас падал, серьезно, вот так вот откололся. Помялся у него корпус, но все остальное целое. Падал на пол с высоты, поэтому я очень рада, что он остался невредимым и целым и служит нам верой и правдой. Артикул у него вот такой. Все, можно мне задать вопросы. Я обожаю наш чайничек, с радостью отвечу.